50 тысяч рублей — это стоимость шпаклевки одного откоса в Москве. Такая стоимость меня, мягко говоря, удивила, но жене говорить не стал. Поехал на строительный рынок, купил банку финишной шпаклевки и 2 шпателя на 1000 рублей. Вынес все вещи из гардеробной в спальню и начал замазывать. Работать оказалось сильно проще, чем я думал, и довольно приятно. Намазывать затирку между кирпичами на кухне было в разы сложнее. За час я вывел ровный угол, а на чердаке нашел металлический уголок, приклеил, намазал, оставил высыхать. Слой был толстый, на утро он поплыл немного, и я решил добавить финишный. Но как шлифовать стену, если у меня здесь гардеробная и нет дверей в доме? Короче, я решил закрыть дверь с откосами пакетом и работать с улицы. Сэкономил 49 тысяч рублей, и угол был готов. На чердаке осталась одна упаковка черных обоев, завтра буду клеить. Финальный результат будет уже в следующем видео.